Здравствуйте, компания Прогресс Авто. Краткий обзор мини-трактора Kubota GL19. Только приехал из Японии, сразу же отправляется в Красноярск. Видно, все аукционные маркеры еще остались. По шинам. Левая передняя шина, износ средний, остаток хороший еще. Есть мельчайшие трещинки, но вообще они абсолютно ни на что не повлияют. Левая задняя шина, то же самое, но трещинок вообще практически нет. То есть просто мельчайшие, есть только следы рассыхания. По навесному устройству трехточка с быстросъемом, фреза 1,40 м, куботовская, с упорными колесами. По ножам, я думаю, все отлично видно. Они почти новые, то есть остаток максимальный из возможных. Шины по правой стороне, задняя шина. Состояние также отличное, износ небольшой, остаток хороший. По фрезе также все целенько. Правая передняя шина, аналогично левой стороне. Остаток хорош, каких-то рассыканий, трещин и так далее, в принципе, нет. Так трактор выглядит с правой стороны. Весь комплектный, целенький. Ну, состояние очень хорошего трактора, поэтому даже, по-моему, его не мыли после Японии. То есть вот таким вот он пришел. Состояние просто отличное. По правой стороне от водителя у нас здесь регулировка режимов работы трактора, навесного устройства. По левой стороне раздатка, основная коробка переключения передач. Также у нас здесь трактор с реверсом, то есть рычаг реверса находится под рулем. 1037 моточасов наработки. Многие, кстати, в такую наработку не верят, но сегодня буквально клиент у нас был такой. Но думаю, что по состоянию лакокраски хотя бы на полах можно смело утверждать, что наработка актуальная и действительно настоящая, потому что трактор не крашеный, трактор родной краски, при этом у них каких-то повреждений по самым, так сказать, затираемым местам у него практически нет. То есть понятно, что использовали бережно и использовали очень недолго. Соответственно, шины, естественно, также родные, не менялись. Вот такой вот тракторочек у нас появился. Приезжайте к нам, смотрите, будем рады его показать. Естественно, дадим прокатиться, все попробовать. Всего доброго, Прогресс Авто.